тихом сквере возле школы новой он стоит, бессмертный рядовой, стройный и по-воински суровый, с непокрытой русой головой. Ходит солнце над высокой рожью, облаков чуть движутся плоты. Девушки приносят из-за Волжья и кладут у ног его цветы. Он на сверстниц смотрит, ожидая милую, что снится столько лет. Знойный полдень, женщина седая, красных маков принесла букет. Всю страну измерила без мала повидаться с другом дорогим. И сидит, скорбя у пьедестала, милая, неузнанная им.